На халяву сделал. Вот сделали, они не заплатили, поэтому вот так я остался без. Ой, совершенно не помню, что это было. А поймешь по какому виду? Ну, не знаю, зачем он создал действительно команду отправлять, если не могу удержать. Но это же точно не было. Ну, значит, договор не состоялся, как не было. И если угадал, и где не пришли, надо было это отключать договор. Но я не знаю, что это было. На самом деле, если я не... Помиритесь. Ой, бухгалтер сидит.